Сьогодні на першій шпальті. Повний розпродаж. Чому держава позбавляється прибуткових підприємств? Ніхто не відміняв план на 2015 рік по полученню доходів від приватизації. Висока напруга. Як зробити українську електроенергетику привабливою для інвесторів? Не простіше рішення проблем у правительства. У правительстві є проблеми. Валіза вокзал Москва. Перспективи російського бізнесу в Україні оцінює підприємець Геннадій Корбан. Цей бізнес має бути націоналізований. Епоха суворого нагляду. Як і чому банкірів-штрафників не допускатимуть до керування фінустановами? Ну і ще одне. Особливий погляд на економічні події тижня від Майкла Щура. Сьогодні в креслах кабінету міністрів обосновали сторонники масової розпродажі державного імущества. Это, по их мнению, должно решить как минимум две проблемы. Дать бюджету живые деньги, а также избавить государство от ненужного балласта. Куча заводов и предприятий, не приносящих ему ничего, кроме убытков. Логика в этом, конечно же, есть, если бы не два но. С одной стороны, сейчас не самое лучшее время, и мало кто заплатит за украинские предприятия столько, сколько бы хотелось. А с другой, почему же стали продавать не убыточные предприятия, а те, которые приносят государству прибыль? Старт масштабного розпродажу держмайна розпочався 10 червня. Цього дня було оголошено про початок підготовки до продажу одного із найбільших в Україні хімічних підприємств одеського припортового заводу. Наша мета це гарний телевізійний як Це було порішеталі, і отримання номер один інвестора по максимальній ціні. ОПЗ це лише початок. Загалом вже у поточному році планується продати понад три сотні об'єктів, серед яких такі привабливі активи, як Центр Енерго і Суми Хімпром, підприємства теплової генерації та енергопостачальні компанії. Також має відбутися роздержавлення портів і низки аграрних підприємств. Правительство і президент розглядають приватизацію. Через призму того, що частний собственник завжди ефективні государства. раз. і второ через призму того, що потрібні гроші в условиях війни. За даними фонду держмайна, усі державні активи у 2013 році оцінювались у 50 мільярдів гривень. Сплата податків до бюджету складала 400 мільйонів гривень. У 2014 році їх вартість уже була іншою, склавши 80 мільярдів гривень. Натомість перерахунок лишився той самий. Тобто дохід від держмайна в Україні наразі не перевищує 1% його вартості. Це не говорить о те, що це плохі активи, а тільки поки можна судити про тому, що треба пересматривати менеджмент і політику управління даними активами. Государство ніколи не управляє ефективно будь-якими підприємствами. Утім, чимало експертів притримуються думки, що зараз не найліпший час для приватизації, враховуючи низьку вартість державних підприємств. Представителі теж інвесторів, директор компанії Ротшит в СНГ, він говорить о тому, що очень много ризиків, І зараз приватизація Україні похожа, на продажу э, квартири в гарячому домі. То чи варто поспішати і якою логікою керуються у кабінеті міністрів? Ці запитання ми переадресували заступнику міністра економічного розвитку і торгівлі Руслану Коржу, який, власне, керує держпідприємствами. Ексклюзив першої шпальти. Мы сегодня говорим о государственных предприятиях, о том, как ими более эффективно распорядиться и что государство будет делать в ближайшее время. Вы можете для начала сказать нам, сколько же у нас государственных предприятий? У нас около 3000 государственных предприятий различного формата, из них где-то около 1800 работающие. А можно ли сказать, сколько из этих предприятий приносят прибыль? Или они все убыточные и никуда не годятся? По итогам 2014 года от 80 до 100 миллиардов гривен убытков принесли совокупности все наши государственные предприятия в стране. Ну, львиная доля, там порядка 70-80% это нафтогаз Украины. Давайте посмотрим вот все-таки на те предприятия, которые можно продать и планируют продать. Возникает вопрос, есть только убыточных предприятий, а государство в первую очередь пытается избавиться от прибыльных предприятий. Тот самый Одесский припортовый завод, который, вы говорите, принес прибыль. Зачем продавать прибыльные предприятия? Не лучше ли они будут приносить прибыль государству? Продаются как те, так и другие. Причина, по которой может быть продано прибыльное предприятие. Это и фискальная причина, то есть получение доходов в государственный бюджет. Никто не отменял план на 2015 год по получению доходов от приватизации. Это также может быть причина, опять та же самая, что частный собственник будет еще более, более эффективен. И он сможет заплатить серьезную цену за тот актив, который он в будущем сможет Улучшить, оптимизировать и получить с него еще большую выгоду. Если мы возьмем тот же самый одесский припортовый завод, он работает на импортируемом природном газе. Mm -hmm. Мы все знаем ситуацию на сегодняшний момент с поставками газа. В один год завод убыточный, в другой год он может быть прибыльным. Поэтому на сегодняшний момент позиция, позиция государства такая, что мы найдем стратегического инвестора э, и зарубежного э, и, или отечественного, но, наверное, все-таки зарубежного, который сможет увидеть в этом активе будущую ценность. Основное сырье для детского припортового завода газ. И, насколько я понимаю, российский газ. Как мы можем найти кого-либо, кроме российской компании, для этого предприятия? Я ну, не могу комментировать те действия, которые на сегодняшний момент происходят. Все-таки это находится в ведении, завод находится в ведении фонда госимущества. Но и наши политические лидеры, и лидеры государства, и правительства, и глава фонда госимущества не раз говорили о том, что ведутся переговоры с возможными инвесторами, зарубежными инвесторами, которые могут обеспечить необходимые поставки газа. Много говорилось о том, что в наших активах, в частности в портовых, заинтересованы французские, иногда говорилось, что американские компании. Вы что-то знаете об этом? На самом деле... Неважно какие компании, потому что все мы знаем, что, например, там... Важна вот, конкретика, правда? Да, зерновые трейдеры там, или, или, или просто там глобальные трейдеры, они могут иметь штаб-квартиру в Швейцарии, но, по сути дела, оперируют по всему миру. Вот здесь, как раз в портовой отрасли, очень много отечественных инвесторов. То есть да. эти частные инвесторы и могут стать покупателями или участниками концессии, да, мы говорим о концессии. Так точно. А мы говорим, наверное, ну, давайте перечислим. Компании Коломойского, компании Ахметова, компании Фиртыша главные операторы в портах. Вы знаете, я так их как бы не характеризую для себя. Да? То есть это компании, которые занимаются зерновыми э, товарами, да, это компании, которые могут э, э, заниматься рудными э, товарами. Да? Кому они принадлежат, но на самом деле не так важно, потому что никакая из них не создает монополию. Можно ли вас спросить о букарспирте? Его продадут или не продадут до конца года? По букарспирту мы хотим хотим создать условия для того, чтобы с одной стороны убрать монополию в долгосрочной перспективе, с другой стороны выгодно продать те предприятия, которые на сегодняшний момент существуют в этой отрасли. А в чем проблема? Почему его нельзя продать? Его можно продать, но как бы... Постоянно какие-то возникают трудности с, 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 этим, с этими предприятиями. Сначала все заявляют о том, что его срочно нужно продавать, потом со временем возникают трудности. Вот что за трудности на этот раз? Мы готовы впустить частный капитал в спиртовую отрасль. Но на протяжении пяти лет мы хотим сохранить так сказать, то количество лицензий, которые выданы на, на сегодняшний момент. Другими словами, на протяжении пяти лет будут те же правила игры, что и до сих пор? В какой-то степени, да. Минэнерго, который располагается в этом здании, уже несколько месяцев подряд генерирует сплошные скандалы, которые сотрясают весь украинский ТЭК. Главный вывод, который можно сделать из всего этого, министерство пытается и дальше вручную рулить рынками электроэнергии и угля, отказываясь от долгожданной реформы и либерализации. А без этого невозможно провести успешную приватизацию крупнейшего энергоактива «Центр Энерго», которую правительство планирует осуществить уже до конца этого года. Великий распродаж энергетики начался. У травні кабінет міністрів виставив на приватизацію низку об'єктів, головний серед яких центр енерго. Міністр фінансів Наталія Яресько радісно повідомила: на найбільшу генеруючу компанію країни уже вишукувалася черга із покупців. Утім, приводів для радощів насправді небагато. Компанія знаходиться на в доволі тяжому фінансовому положенні за останні полгода. вони показали 400 мільйонів убитків. Деньг <гану> на закупку угля нету, угля на складі теж мінімальне количество, там ли не в 4-5 разів менше, ніж було в прошлом году на То есть, Тобто, як далі фінансувати, як к осенне-зимнему періоду, не зовсім понятно. Через блокування із з боку Міненерго, підвищення тарифів для теплових генерацій, а також численні скандали, вартість Центренерго енерго не може бути високою. Его стоимость постоянно падает с последними решениями. То есть тарифы как бы низкие, закупку угля профинансировать компания не может, собственных средств не хватает. Поэтому я, нет, я бы, наверное, не стал давать какие-то оценки так очень грубо, наверное, может быть, в районе там, 2 миллиардов гривен. Но это очень приблизительная оценка, которую, которую сложно обосновать. Решение о покупке будет. Вполне возможно иметь и политический подтекст, потому что бизнес на сегодняшний день в покупке этой, этого, этих трех объектов, консолидированной под именем Центра Энерго, значит, не является суперинтересным и суперприбыльным. Свого часу інтерес до енергетичного гіганта виявляв консорціум за участю французької компанії Газ де Франс, у якої є власний трейдинговий підрозділ, що здатний забезпечити центр енерговугілля. Але для приходу сюди іноземного інвестора державі слід нарешті провести реформу усього енергоринку. Якщо у нас не буде з сторони государства і руководства, як отраслі, Кабміна, президента, кілька сіюмінутних, рефлекторних. Іноді дуже часто непрофесіональних рішень. То при приватизації, я уверен, прийдуть такі кампанії, РВ і Де Франс. Як треба змінити ринок України, щоб він став привабливішим для інвесторів? Знає очільник компанії енергетичні ресурси України Андрій Фаворов, ексклюзив першої шпальти. Ги на декабрь рассчитывает выставить 68% акций Центра Энерго на приватизацию. Э, насколько, по вашему мнению, реально провести этот конкурс в декабре этого года? Я считаю, реально. Я вижу, что есть политическая воля, что главное ингредиент любой успешный, любого успешного большого начинания и политической воли со стороны как администрации президента, так и правительства, надо четко отдавать себе отчет в том, что в меморандуме, подписанном с МВФ, было прописано необходимость в 2015 году подготовить и провести пять приватизаций ключевых активов. Также отдельной строкой прописана необходимость приватизировать центр энерго. У меня есть информация о том, что глава Минэнерго Владимир Тинчишин убеждал иностранных инвесторов не участвовать в приватизации Центра Энерго. Вы что-то об этом знаете, как участник рынка? Ну, например, потому что приватизация подразумевает, что нужно закупать уголь за рубежом, а не у террористов или в России. А это означает, что цену надо повышать, соответственно, повышать тариф. Ну, смотрите, сейчас уголь Центр Энерго закупает в Донбасском регионе. И ну, России. у террористов. Я не буду вдаваться в политическую окраску, но факт остается фактом, что она закупает его там. Это стратегическое решение, которое должен принимать регулятор, какую цену вставлять, если хотят покупать уголь за рубежом через порты, так называемые южноафриканские, австралийские, вьетнамские. Это было бы, наверное, логично, чтобы меньше зависеть, да? Как Но он как будет дороже из-за логистического. Ну, так надо повышать тарифы. Он будет дороже, надо повышать тарифы и привозить его сюда. Альтернатива покупки в России, в России сейчас уголь это девать некуда. Рынок угля находится наверное, на самом низком уровне за последние 20 лет. API 2 самый ликвидный и самый релевантный индекс, торгуется сейчас на уровне 57 долларов. Что говорит, что цены для российского угля на Украину могут находиться в очень интересном уровне. Так они может... закроют любой момент поставки. Вопрос: риск поставок всегда есть. Вопрос: как этим риском управлять? Может имеет смысл вести в конце концов биржу, где бы формировались цены? Где не Демчишин бы устанавливал? высокий тариф для Григоришина, а низкий для ДТК или там, для вашей компании в будущем, для кого-то еще. А где все решалось бы рыночным путем. А почему правительство не принимает шаги в этом направлении и можно ли их предпринять в нынешних условиях? Знаете, я очень люблю цитату Рейгана о том, что не простите решение проблем у правительства. В правительстве есть проблема. Я глубоких либеральных убеждений, поэтому я 100% с вами согласен. Все, что можно вывести на биржу, надо выводить на биржу. Это не место Министерства энергетики решать, какой должен быть тариф. Это, если это может решить конкурентный рынок. Конкурентный, прозрачный, ликвидный рынок, который можно создать в Украине и который создается сейчас в газе, который сейчас будет создаваться в электроэнергетике, это то решение, которое позволит нам уйти от вечных дискуссий и показывания друг на друга пальцем. Участников рынка реально всегда интересуют только две вещи. Первое. Цена за их продукт покупка или продажа, а второе – гарантии того, что они будут оплачены, либо получены. Это все. Все остальное уже вторые детали. Если у нас создается биржа, которая с банковскими гарантиями гарантирует, что после того, как я купил там продукт, будь то газ, будь то электроэнергия, мне его поставят, а если мне не поставят, то третье лицо биржи или банк ответит за это гривной, Прекрасно. Это первая мотивация, почему я, как участник рынка, пойду на эту биржу. Второй момент, для меня всех участников рынка постоянно происходит необходимость объяснять вещи налоговым и доказывать, какая цена на рынке. Если налоговая принимает биржевые результаты торгов на бирже как действительно ценообразование, то это дополнительный стимул Вы больше никогда не будет от вопросов от налоговой прийти на биржу. Ну, а, а, а третий вариант. И третья составляющая – это большое количество игроков. Ты всегда можешь определить цену на свой продукт, продукт и всегда можешь принять правильное инвестиционное решение. Про перспективы российского бизнеса в Украине меркует предприемец Геннадий Корбан. Почему я считаю, что российский бизнес не должен работать в Украине? Первое, потому что это бизнес нашего врага. Врага, который сегодня атакует страну, убивает наших парней. И поэтому Украина, украинские монополии, какие-то железная дорога и другие, не должны обслуживать российские кредиты. Российские банки, я считаю, должны быть национализированы. Потому что мы не можем одновременно воевать с Российской Федерацией, с российским агрессором, и одновременно подкидывать ему патроны. Предлагаю российские банки национализировать, пополнить за счет этого бюджет, пустить эти деньги на оборону страны. Компании, принадлежащие россиянам, провести срочно расследование по поводу, имеют ли эти компании или их собственники, или аффилированные с ними лица, какое-либо отношение к финансированию российско-террористических войск, которые оккупировали Донбасс и Крым ведут ли они деятельность на территории Крыма. И если таковые действия подтвердятся, этот бизнес должен быть национализирован и передан э, государству Украины. В конце концов, этот бизнес можно объединить, создать акционерное общество, раздать акции людям, принимавшим участие в антитеррористической операции, для того, чтобы эти люди имели дополнительный доход в своей жизни от этих акций. В общем-то, все. Національний банк обрав шлях максимальних санкцій до власників і керівників з банкрутілих банків з метою позбавити їх можливості повернутися на ринок на перших ролях постановою номер 357, яка набула чинності 6 червня. Він де-факто заборонив керівникам з банкрутілих кредитних установ у наступні три роки з моменту їх банкрутства обіймати керівні посади в будь-якому банку. Якщо банк помер через ризиковану діяльність або відмивання грошей, то заборона триватиме до 10 років. Видання Фінмайдан 13 червня 2015 року. Мы говорим сегодня о постановлении 357. Насколько я понимаю, оно изменит правила игры на банковском рынке. Тех, кто довел банки до временной администрации и до серьезных проблем, таких, например, как Дельта Банк, больше не будут допускать к руководству. Я правильно понимаю суть этого документа? И правильно, и, и неправильно. Здесь необходимо сделать уточнение. Когда мы начали работать по старому документу, мы обнаружили следующую картину. Руководители и менеджмент банков, которые были объявлены неплатежеспособными, теряли признак безупречной деловой репутации на три года в силу того, что они в течение шести месяцев накануне банкротства занимали соответствующую руководящую должность. Однако синхронного зеркального правила для собственников таких банков мы не обнаружили. Было общее понимание, что нужно поработать здесь в двух направлениях. Направление номер один нужно посмотреть э, на... Основания для признания банка неплатежспособным. Если банк таковым стал в силу объективных трудностей, всем они известны, перечислять не стоит, то это должен быть один подход. Если банк вывели с рынка по причине злоупотреблений разного рода, по причине просто отмывки денег, и нарушение законодательства о недопущении легализации преступных доходов, то здесь должны быть другие последствия. И было принято решение, что последствия это 3 и 10 лет. три года в первом случае порчи деловой репутации и 10 лет во втором. А, Руслан, можно вопрос такой? Вот, Фин Майдан проанализировал это постановление, что-то подсчитал. И, собственно говоря, что вы обнаружили? Кому, кому грозят неприятности? У нас опубликован неполный, скажем так, но достаточный перечень тех людей, которые Этим постановлением, по сути, больше никогда не смогут заниматься банковской деятельностью ну, там, да, вот в этом периоде 3-10 лет. И это 50 банков, это э, больше э, 300 человек. Но там есть в этом списке Лагун, Буряки? Да, да там Кто есть еще там? Э, конкретные лица, которые известны, в том числе это и Лагуны, это братья Буряки, это и э, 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 Курченко, это и... Фиртош, ну то есть лица, которые мы знали, знаем с разных сторон. У Фирташа вопрос... больше не может быть банка, я так понимаю. Фиртош, ну вот да, действительно вопрос к Леониду. Насколько я понимаю, в течение трех лет Фиртош не может заниматься банковской деятельностью в Украине. Это так? По меньшей мере трех лет. Вы, по сути, где-то э, противоречите, противоречите сами себе, потому что Национальный банк заявил о том, что э, банк НАДРА э, э, признан был вами не платежеспособным, не по причине э, предыдущего менеджмента, а из-за проблем, которые возникли еще в 2008-2009 году, когда его Фирташ покупал. И теперь вы говорите о том, что Фирташ и Зинков не имеют права заниматься банковской деятельностью. Зинков-то в чем виноват? Да, раздаются сейчас голоса о том, что вот этот catch-all approach, да, который распространяется одинаково ко всем, он может ударить больно и не всегда в отношении людей, которые действительно были виноваты в том или ином последствии. Для того, чтобы здесь навести в этом вопросе, привнести в нее справедливость, то, о которой вы говорите нам, при Национальном банке следовало бы создать трибунал. И через этот трибунал, состоящий... Это шутка или это реально? Нет, я говорю вам серьезно. Теперь посмотрите, вы сами назвали цифру 50 банков. Нам нужно было бы вместо того, чтобы заниматься реформой. Нам нужно было бы вот создать такой трибунал и наполнить этот трибунал людьми, которые разбираются в банковском деле, которые, Но по сейчас... сути дела, коллеги этого господина Зенкова. Да, которые могли все... бы вот смотреть и принимать такое решение. Я не говорю, что это решение было бы неправильно. Особливий погляд на економічні події тижня від Майкла Щура. А зараз підгодіння трансформаторної підстанції ми почнемо огляд економічних новин за останні 7 днів для програми Перша шпальта. Газпром вирішив з 2019 року не транспортувати газ територію України. Прекрасно. І куди Росія діне свій газ? Європа ж заброкувала турецький потік і вирішила не продовжувати північний потік. І що тепер? Намір Газпрому не продовжувати транзитний контракт з Україну після 2019 року дає право Києву збільшити тариф на транспортування газу, так сказали в Нафтогазі. Тобто, через нас транспортувати дорого, але більше немає через кого. Єдине, що Росію може врятувати, це вміння надувати надуватися. Вони можуть зберігати свій газ у себе. Видобули, закачали, видобули, закачали і чекають, поки ціна на газ зросте. Просто треба бути обережнішими. і постійно тримати руку на дірці, щоб періодично спускати газ. Як би це неприємно не звучало. Першим російським регіоном, що допустив дефолт за визначенням стандарт Poor's, Ала Новгородська область. Зате у них все спокійно і тихо. Ніякої ганьби, зради і протестів. Новгородська область прострочила виплату боргових зобов'язань банку ВТБ у розмірі більше півтора мільярда рублів. От цього я ніколи не зрозумів. Ціла область винна банку півтора мільярда. У них дефолт і спокійно. Ні мітингів, ні протестів, ні криків ганьба і виступів у Держдумі. А якщо вони не вміють протестувати, я придумав, ми маємо їх самі захистити, організувати їм захист від дефолту, влади і всього такого. Ми ж вміємо організовувати протести. Організуємо Майдан в Україні на захист росіян. Хоча ні, якось трохи безглуздо звучить. А з іншого боку, хіба ЛНР, ДНР і Крим не безглуздо? Это були всі економічні новини за останній тиждень від Майкла Щура. Просто з-під трансформаторної будки. Спеціально для першої шпарти.